хочу поздравить тебя, мама, с праздником Днем Матери, Новым годом, короче, совсем-совсем. Желаю тебе всего самого лучшего. Слово «мама» ассоциируется у меня с любовью, добром и поддержкой. Это не просто слово, это огромная часть моей жизни. Мама – это самое доброе, что вообще может быть. И всем мамам нужно очень много терпения, потому что они воспитывают таких, как мы. Дорогая мамочка, я поздравляю тебя с Днем Мамы. Желаю тебе всего самого наилучшего. Ты у меня самая лучшая. Мамочка любимая, поздравляю тебя с Днем Мамы. Мама – это самый лучший человек. Спасибо тебе за поддержку. Мама, поздравляю тебя с этим замечательным днем. Спасибо тебе, что ты такая. Пусть каждый день для тебя станет праздником. Дорогая мама, поздравляю тебя с Днем Матери. Ты была для меня опорой и поддержкой. Спасибо тебе. Спасибо тебе за то, что ты всегда поддерживаешь меня, мама, прощаешь во всех ситуациях. Ты всегда рядом со мной и можешь мне дать любой совет. Мама – самый лучший человек. Люблю, целую, обожаю. Не нужно много слов. Мамы, мы вас любим. Пусть мама услышит, пусть мама придет. Пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети.